Аум Свара Сварамха Сварамха Сагас Сагас Сиева Сиева Истанра Живия Сива Сива Истанра Живия Аум Свара Аум Свара Сварамха Сварамха Сагас Сагас Сиева Сиева Истанра Живия Сива Сива Истанра Живия Аум Свара Аум Свара Сварамха Сварамха Сагас Сагас Аум Свара Аум Свара Сварамха Сварамха Сагас Сагас Сиева Сиева Истанра Живия Сива Сива Истанра Живия Аум Свара Аум Свара Сварамха Сварамха Сагас Сагас Аум Свара Сварамха Сагас Аум Свара Сварамха Сагас Сиева Сиева Истанра Живия Сива Сива Истанра Живия Сиева Сиева Истанра Живия Сива Сива Истанра Живия Сиева Сиева Истанра Живия Сиева Сива Истанра Живия Аум Магарзаре на имя Гай Аум Магарзаре на имя Гай Аум Свара Сварамха Сагас Аум Свара Сварамха Сагаст. Слава Ра. Слава Всевышнему. Надеюсь, Всевышний благословит каждого из нас глубочайшим пониманием Вселенной, ее смысла, предназначения и устройства. И я прошу Всевышнего Ра, чтобы в первую очередь Он благословил тебя этим всем делом. Вот. Относительно реальности, у кого есть какие, возможно, вопросы или несогласия, недопонимания, желания, что прояснить в связи с этим? То есть сознательно мы не можем создавать дополнительные реальности. То есть как Всевышний... Нет, дело в том, что сколько их всего возможно, столько они и создадутся. Больше просто, чтобы приобрести больше опыта. Любая ситуация имеет огромное, но все-таки ограниченное число вариантов, как она может развиться. Кроме того, какие-то варианты просто неинтересны для нашего развития.
Поэтому сделано именно так, как должно быть. Не так, что Всевышний там где-то нас ограничивает или еще чего. Он все рассчитал хорошо. Да. Ну, скажи, например, отец любой может же посчитать, что, например, надо, чтобы была одежда его ребенку, когда он родится. Может там подумать, что было жилье, где там с ребенком вместе жить. Подумать, а как, когда там вырастет, а как, в какую школу и так дальше. Любой отец это делает сейчас. Так или иначе, в той или иной мере. Так же? Так что, Всевышний это ребенок, который играет в лего какой-то, что создает просто ему интересно? Нет, Всевышний это тот отец, который создал для нас все варианты, чтобы мы развивались. И он говорит, развивайтесь, развивайте свое сознание. Почему? Потому что еще возвращаемся к истории перед созданием материальной природы. Часть искр захотели уйти от Всевышнего в эту природу. Но была и другая часть, которая сказала, нам же их так жалко, они же там запутаются. Пусти нас туда тоже, мы их там будем по чуть-чуть обратно возвращать, если они слишком заиграются. И вот это именно боги, это именно аревычи, это именно те, которые должны помогать в духовном развитии окружающим живым существам. Если материальная природа это те, кто ушли, уснули, то люди, боги, леги и другие, это, то есть наша прямая обязанность помогать всей окружающей среде в развитии. И в Ведах, там, где дается 99 основ духовного развития каждого праведного мужчины, там в конце так и говорится, что наша обязанность под конец жизни в этом теле скопировать уровень своей осознанности и с помощью огня ярости, которая называется у индусов кундалини. Ну, знаешь, такая штука есть. Слышал про нее? Кундалини. Ты слышал название? Я думаю, что мы еще вернемся к этому вопросу более подробно. И вот тогда надо с помощью этого огня распространить свой уровень осознанности всем искрам своего тела. Чтобы не просто самому уходить и дальше перерождаться, а их сделать такими же самоосознанными, как сам. Итак, возвращаемся к сварге. В центре сварги присутствует Ноам, бог пространства. В этом пространстве существуют как раз уже все те галактики, в них солнечные системы, планеты, атомы, которые так или иначе может изучать, осмысливать, представлять и как-то, хоть как-то познавать нынешняя наука. Но это всего лишь точечка в таком огромном квадрате. А этот квадрат это всего лишь небольшая плоскость во вселенском обелиске, который находится в мировом яйце. И это всего лишь одно из множества таких же мировых яиц, которое находится всего лишь на одной из орбит одного из лучей Всевышнего, который он испустил по направлению к основе, к материальной природе. И все это находится в одном небольшом уголке духовного мира. Размеры так сопоставляете? Тут Пытаюсь. выходит сильно. Я пытаюсь. Почему? Сильно высшее соотношение, что ли. Да, пока соотношения огромные, пока даже, может, мозгов совершенно на это не хватит. Поэтому для начала прошу сделать другие соотношения. Вот смотри, есть Украина, а есть Ватикан, а есть Россия. Так же? Да. И то государство, ну какой маленький Ватикан и какая огромная Россия. А как в России, так и в Украине есть вписанные, такие как маленькие государства, области. А области делятся на районы. Принцип. Да, понятно. Или с другой стороны подойдем. Вот наше Солнце. Уже в интернете можно найти схемы, где приводится ряд звезд в прямой пропорции, как они есть. Какого размера Солнце и какие есть
гигантчайшие звезды, по отношению к которым Солнце там как малюсенькая песчинка. Вот можно начать с этого, чтобы дальше были понятны эти принципы. Ну ты понял, Солнце желтый карлик, там есть красный гигант. Ну вот. У меня есть контактность. Тут немножко другое еще есть уровень. Смотри, вот компьютерный вариант, да, например. У тебя вот есть виртуальные миры, да, которые ты вот видишь, ты работаешь за компьютером, ты создаешь эти миры, ты их видишь, да. Но все эти миры, они сделаны, там, скажем, из каких-то последовательностей цифр там, или каких-то последовательностей знаков, да. А каждая отдельная эта последовательность, этот знак в этой последовательности, он, например, состоит там, ну, грубо говоря, это какое-то 16-ричное число, да? А это 16-ричное число можно разложить на двоичные числа. А эти двоичные числа, это уже какие-то сигналы там в электронике, там, в микросхемах. А дальше эти микросхемы, допустим, можно рассматривать уже с точки зрения там, ну, атомов, там, они же тоже из чего-то сделаны, эти микросхемы. Вот. Кстати, прекраснейший пример. И представляешь себе, как эти слои все, как они друг на друга наслаиваются, и как это все вместе работает, как единое целое. Да. Ну что, какая-то там определенная последовательность цифр, ну как идет, как в нашем мире идет. А ты в этом мире, твоя реальность, ты в этом самом, на машине едешь, да, или на самолете летишь там, ну, на компьютере там. Поэтому Компьютерная игра и в какая-то. современной вот этой виртуальной всей технике там числа играют важную роль. И в нашей вселенной числобог – это один из главных богов вселенной. Слышали про него? Что, никто? Нет, читали мифологию, конечно. Числобог. Нет. Ну, это тогда стимул к тому, что надо изучать. Ну, хотя бы, по крайней мере, теперь его уже услышали, и теперь о нем уже. Вот, например, каждое воскресенье Родослав проводит славление. Как-то ходите к нему на славление, он тоже сможет рассказывать все, что как бы это вот. Ну, желательно на славление приходить. Но если у вас не получается по воскресеньям, давайте будем как-то организовываться, Да. встречаться. Я могу и в другое время, в другой обстановке рассказывать это. Но почему я сказал именно славление? Потому что славление – это прекраснейшее действие. И вот я видел, как проводят разные люди обряд славления. Я хочу сказать, что славление славлению рознь. И некоторые даже могут самый лучший канон рахманской традиции взять и так его провести, что мне там рядом стоять не захочется. В то время он так проводит славление, что даже как бы если там некоторые нюансы не совсем такие, как написано в канонах рахманской традиции, то я особой там разницы не чувствую, я только чувствую божественную благодать, что боги явно чувствуют, что он к ним обращается, и, то есть, ну, общение с богами, то есть все прекрасно. Для этого же и делаем. И поэтому на славлении, соответственно, соединяться с богами, вдохновляться, прочищаться их силой, чтобы было больше чистоты, больше способностей понять, что дальше изучать. По сути дела, сам обряд вот этот вот славления, он как раз и заключается в том, чтобы общаться, там, ну, соединяться с богами. Да. Я не знаю, я как бы предлагаю на сегодня закончить. Или, возможно, если у вас какие-то есть вопросы, чтобы вы все это переварили, просмотрели те записи и тексты, которые есть в интернете, мои по этой теме. И тогда уже следующее какое-то занятие проводить на основе этого и на основе ваших выводов. Что скажете, братья и сестры славяне? У меня есть вопросы, но немножко Давай. по другой теме. Давай. Хорошо, есть, можно сказать, ты слышал когда-то про, можно сказать, души семьи или как-то так? Или семьи души? То есть определенные души, их еще Катя там называют, но это не совсем то. Например, вот есть такие вот, у нас есть такая вот на земле, я слышал, наверное, на них настраивался реально, существуют такие ребята. Они называются коллективным созванием Ра.
А есть другие, которые тоже называются вот созданием Люцифера. Так и называются, что Да. Люцифера прям. Да, так и называется. То есть они, то Интересно. есть, утверждают, так же самое, как и другие Тераштотра, что они есть Люцифер, да, и то есть они вот переродились здесь с определенной миссией, да, то есть все они выполняют определенную, можно сказать, задание, роль, да. Ну, и я это могу объяснить с другой стороны. Вот сейчас я здесь сижу, рассказываю вам это все, мы общаемся. Мое тело состоит из искр, то есть из таких же личностей, как я, но которые пока спят, и по воле богов, и по закону кармы они собраны в кирпичики, из которых построена материя. Ну, такая же, как и ваше тело, как и все это здесь присутствующее. Но память у них сохраняется, что вот они присутствовали при данном общении, при данной ситуации. И, возможно, потом, когда их уровень сознания станет равным человеческому, если они качественно не будут себя осознавать, они могут решить, что это кто-то из них. Вот здесь сидел и общался с вами. Вот. Так же самое вот эти боги, поскольку они намного более развитые, чем мы, то ихны искры, которые когда-то были составляющими частями ихных биологических тел, они уже давно стали людьми, а некоторые легами и так дальше. Поэтому, не совсем понимая себя, они считают, что они там Люциферы какие-то там, они там Велесы, а кто-то считает себя Цезарями, кто-то еще кем-то там. Понятно. Ну, в том, что вот эти ребята, они очень много, мне можно сказать так, ну, один парень, то есть он отписался на одном форуме и очень много всего интересного рассказал. То есть, можно сказать, все стало на свои места. И, допустим, о создании Вселенной, то есть, ну, немножко другими словами, но почти все то, что говоришь ты, да, то есть было, то, как это было. Ну, вот меня как-то пригласили, в Одессе есть один закрытый орден, они следуют Гелиопольскому учению. Гелиопольское учение – это как бы попытка реконструировать египетскую традицию. Они еще также разнообразный мистицизм, ну и другие подобные направления изучают. Я тоже вижу. В смысле? Ну, эти жертвоприношения делают. Ну, я не видел. Ну, слава богу. И я как бы говорил, что там надо от мяса отказаться, там 9 основ духовного развития, все, не знаю, вроде нормально. И вот я им это все рассказал, еще со схемами, с таблицами, на доске все это рисовал у них, слайд-шоу показал. Я думаю, ну вот, там рассказываю, они мне в конце говорят, а ты нам ничего нового не рассказал. Я так, ну как это, мне же как-то самому обидно, я вроде это вот, столько старался тут и ничего нового. Ну, правда, один из них говорит, ну, это пусть не новое, но чуть-чуть там некоторые нюансы лучше прояснились, там, и это чуть с другой точки зрения. Ну. Поэтому знание, оно единое. И можно взять Шри Упанишад, индийский текст, там почти то же самое сказано. Можно взять тексты пирамид, там тоже много такого. Можно взять шумерские тексты. То есть фактически подтверждает мою догадку о том, что веды никуда не девались из этого мира, и они тут всегда есть. Ну а куда они могли деться? Вон сколько у Львовского хранилища этих текстов. Там полным-полно. Они эти тексты изучают, там, классифицируют. Неизвестно, сколько текстов учителей Хиневича, там. А неизвестно еще, сколько таких тайных культов каких-то славянских сохранилось, которые тоже чего-то хранят там свое. Так что оно есть в большом количестве. Ну вот так. Вот я тебе скину один форум, думаю, ну посмотрим, почитаешь, Да, там прокомментируешь. Просто мне он показался достаточно. живые Хотел бы есть. услышать твое мнение. По полочкам раскладываю. Хорошо. Человек ушел в глубокую медитацию, это замечательно. Нет, это замечательно, когда после занятий, поскольку мы еще сейчас здесь все присутствуем, и на самом деле, если никто, а я не вижу, что кто-то из вас ставил таких защит, то по сути дела, поскольку наше сознание оно не находится строго в черепной коробке, то по чуть-чуть как бы все мы сейчас взаимодействуем.
Если он там глубоко в себя ушел, то он от этого всего отходит. А так, если он как бы на остальных из нас настроится, то, что каждый из нас по этой теме знает и понимает, отчасти в нем отпечатается. Поэтому я с этой точки зрения пытаюсь тебя вытаскивать сюда. Замечательно. Но я еще и такую штуку замечал, что не всегда нужно находиться в сознании для того, чтобы понять что-то. Как один из вариантов. Да, иногда просто есть такие вещи, которые сознание не может уместить или мешает тому, чтобы понять это. Тогда сознание отключается. И несколько... Слава, подход рахманской традиции, мой подход это наоборот развитие сознания. Таким образом развивается сознание. Да нет, если мы его отключаем, то как он же? Не всегда, то есть иногда Не знаю, бывает. возможно, как бы я не совсем понимаю, что именно ты имеешь в виду. То есть, опять же, здесь может разность терминологии или еще чего-то. Ну ладно. Пока, я думаю, не надо туда ковыряться. И мне мантра понравилась. Очень классно. Да. Сразу такое состояние задумания. Есть предложение еще раз повторить. Давайте. А можно я буду записать потом? Да, Отлично. хоть сейчас. Что нас начинает? Сейва Сейвайстан Раджави, это мы уже изучали. Ты это, кстати, должен был записать. Там мальчик. Поэтому прошу посмотреть по конспекту. Или по моему сайту. Ом Сара Сварам Ха Сагаст. Это означает, я начинаю обращаться к изначальному Ра, Богу богов. Ом Свара Сварам Хансагаст. Куда положить? Слово волшебство какое-то. Где? Здесь прям. Да не, все А нормально. ну, я столько мантр уже слышал, перепел. Ну, конечно, есть такие классные, что там убивать состояние, но это просто звучание. Может, у тебя голос, конечно, такой волшебный. Да не, у меня такой голос там. Я знаю одного человека, который говорит, что когда я что-то говорю или гимны пою ведические, то в соседних селах коровы умирают от заворотка молока. Поэтому, От того, что их не подоили. поэтому мой голос совершенно не какой-то особенный. Ну, вообще говорят, мантры дают ситхи, да? Ну да. Ну, Просто это есть правда. какие-то там костыли непонятно кем сделанные, непонятно как на наш язык переведенные и так дальше. А есть то, что в ведах оставлено нашими, вот конкретно нашими прапредками этой местности, этой крови. И я думаю, что они нам лучше подходят, чем то, что какие-то другие версии есть. Ну что ж, И истинно, начнем? истинно отец и дед желают добра своему внуку и сыну. Вот. Это цитата из получений Саагаста. Это цитата слов Всевышнего, которые он сказал 7000 лет назад. Ом свара свармха сагаст. Аум свара сварамха сагас. Сиева, Сиева, Истанра, Живия. Сева, Сева, Истанра, Живия. Аум свара сварамха сагас. Аум свара сварамха сагас. Сиева, Сиева, Истанра, Живия. Сиева,
Истанра живия. Ом свара сварамха сагаст. Аум свара сварамха сагаст. Сиева, Сиева, Истанра живия. Сива, Сива, Истанра живия. Аум свара свармха сагаст. Аум свара сварамха сагаст. Сиева, Сиева, Истанра живия. Сива, Сива, Истанра живия. Аум свара свармха сагаст. Аум свара сварамха сагаст. Сиева, Сиева, Истанра живия. Сива, Сива, Истанра живия. Ара, Ара, Йора, Йора, Яра, Яра, Ора, Ура, Ара, Ара, Йора, Йора, Яра, Яра, Ора, Ура, Ара, Ара, Йора, Йора, Яра, Яра, Ора, Ура, Сиева, Сиева, Истанра живия. Сива, Сива, Истанра живия. Аум свара сварамха сагаст. Аум свара сварамха сагаст. Сиева, Сиева, Истанра живия. Сиева, Сиева, Истанра живия. Аум свара сваратра сагаст. Аум свара сваратра сагаст. Аум свара сваратра
свара, сваратра, сагаст. Аум свара, сваратра, сагаст. Аум свара, сваратра, сагаст. Сиева, сиева, истанра, живия. Сива, сива, истанра, живия. Саура, саура, рай, рай, сау, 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 вышний, вышний, Всевышний, сау, сау. Саура, саура, рай, рай, сау, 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 вышний, вышний, Всевышний, сау, сау. Саура, саура, рай, рай, сау, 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 вышний, вышний, Всевышний, сау, сау. Саура, саура, ра, сау, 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 вышний, вышний, Всевышний, сау, сау. Саура, саура, рай, рай, сау, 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 вышний, вышний, Всевышний, сау, сау. Саура, саура, рай, рай, сау, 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 вышний, вышний, Всевышний, сау, сау. Саура, саура, рай, рай, сау, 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 вышний, вышний, Всевышний, сау, сау. Саура, саура, рай, рай, сау, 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 вышний, вышний, Всевышний, сау, сау. Сиева, сиева, истанра, живия. Сива, сива, истанра, живия. Аум свара, сварамха, сагаст. Аум свара, сварамха, сагаст. Аум сваратра, сагаст. Аум сваратра, сагаст. Слава. Слава Всевышнему. Да благословят вас Бог и Всевышний Ра, высшим осознанием ведического знания. Слава Ра, я на слово. Ну что ж, на этом точно. Сегодняшнее занятие официально объявляю законченным. Получается, что эта статуя, вообще знаете, почему называется Сбручская? Да, потому что была найдена в реке Сбруч. Она стояла на горе недалеко от речки Сбруч. Когда пришли христиане, они просто отправили в речку. Как правило, дорогие богатые статуи они или переплавляли и золото продавали, выцарапывали камни и так дальше. Дерево сжигали, а что с камнем делать? Ну, камень в речку. Но потом нашли эту статую, и ее сначала просто бросили на приусадебном участке свою, а потом уже начали изучать. И вот когда ее начали изучать, были некоторые такие ученые, которые пытались сказать, что якобы это не славянская статуя. Но в частности академик Рыбаков и другие исследователи славянства именно с точки зрения официальной науки четко доказали древность и славянскую принадлежность этой статуи.
Сверху там изображены 4 лика Ра. Это еще статуя называется статуя рода Световита. Световит как одно из пониманий Всевышнего, который видит весь мир. Также в народном фольклоре Ра в этом проявлении еще называют Дед Всевид. Ну, Дед Дач Бог наш, как в Елисовой книге сказано, который видит все. Он смотрит в 4 стороны, и также здесь прослеживается прямейшая параллель. С чем? Ну, это и так явно. А вот с иконографией. С каким народом? Четырехликий Творец. Индуизм, что ли? Да. Брахма. Брахма, Шива, Рудра. Нет, сам Брахма изображался с 4 головами. И, кстати, давайте сделаем такое небольшое лингвистическое исследование. Брахма – это слово родственно нашему слову какому? Созвучно? Рахман. Не только. Вот в украинском официальном языке есть практически так же звучащее слово. Брама. Брама. Слышали? Да, Брама как ворота, вход. Почему? Потому что Всевышний, когда Он сотворял Вселенную, Он стал как определенным входом, через которого искры из духовного мира прошли в материальный. И дальше. Как правило, индусы Всевышнего как Творца называют Брахма, а на Руси, как правило, Всевышнего как Творца называли как? Какие есть теории? Творца? Да, Всевышний в проявлении Творца. Даже Бог. Дач Бог, дающий жизнь Бог, это солнце Бог скорее. Ну, мы вчера про Магарзары говорили. Да, Магарзар как создатель, есть такое. А еще? Я не сильна. Род Всевышний, слышали такое? Имя Всевышнего. То есть вот, и идет тут такое образное сочетание. Род как Ра, породитель всей Вселенной, и род как то, чем мы выдыхаем воздух. Плюс Брама, Брахма как Творец Вселенной, и Брама как вход-выход. Почему? Потому что Всевышний, создавая Вселенную, Он в себя принял искры и выдохнул, пропустил их через себя в материальный мир. Искры, духи, дживатмы. Ну, то есть живые существа. Атомы, о которых вчера говорили. Да. Плюс там же так же обозначается многоуровневость Вселенной. Например, нижний вот этот, вернее, центральный ярус этой статуи, где изображены маленькие фигурки. Ну там одна конь, вторая... Нет, это атрибуты у больших фигур. Если маленькие шумы. Ну вот тогда надо будет завтра пойти и посмотреть. А у нас тут А тут нету копий. Тут даже копий нету. Ужас.